Мама простое, казалось бы, слово, а сколько в нем нежности, ласки, тепла. Ребенок лопочет его бестолково, ручонки раскинув, припухшие от сна. Печали и в радости мы произносим, то робкая мама, то резкая мать. Порой на чужбине вдруг сердце запросит, совсем незнакомую мамой назвать. А дома так часто и делаем больно, поступками, взглядами, жестами мы. Потом вдалеке вспоминаем невольно о том, что прибавило ей седины. И пишем на школьных листках торопливо признание своей запоздалой вины. Она их читает, краснеет стыдливо, и в горьких морщинках слезинки видны. Давно без письма все обиды простила, и тут ей до боли приятно прочесть: «Спасибо, родная, за то, что растила, за то, что ты любишь, за то, что ты есть».